свидания. Всем привет! Меня зовут Аружан. Я будущий бортпроводник авиакомпании Air Astana, и я приехала на первоначальный тренинг для новичков. Если вы тоже хотите стать бортпроводником, то досмотрите это видео до конца. Здесь я расскажу о самых интересных моментах предстоящего обучения. Обучение у нас длится 2,5 месяца и делится на несколько этапов. Если говорить коротко, то теоретической части нас обучают в Алматы, а практической во Франкфурте. Скажу честно, информации очень много. Как я потом узнала, мне многому предстояло научиться. Но меня мотивировала возможность будущих путешествий. Один из основных элементов обучения бортпроводников – оказание первой помощи. Мы обучаемся принимать роды, измерять давление, а также делать непрямой массаж сердца. «120/80». У девушек-бортпроводников есть 7 обязательных элементов груминга. Основа под макияж, коррекция бровей, тени, тушь, помада и румяна. Маникюр тоже в него входит. Маникюр не должен превышать 3 мм и обязательно должен быть покрыт гелем либо же лаком в нюдовых и бежевых оттенках. Наконец, мы приехали в тренинговый центр «Кондор» во Франкфурте. Здесь мы будем отрабатывать экстренные ситуации, такие как эвакуация пассажиров и приводнение воздушного судна. Мы ранее обучались этому 2 месяца, и здесь мы будем это пробовать на практике. В авиацию я вообще влюбилась, когда впервые сама села в самолет. У меня был рейс в Америку, и я тогда увидела разные авиакомпании, разных бортпроводников. Они были очень красивые, ухоженные, и мне все понравилось, их форма. И тогда я начала задумываться, что авиация – это хорошая, очень классная сфера. И пришла в компанию год назад на позицию агента, решила посмотреть компанию изнутри, и сейчас уже нахожусь на обучении на бортпроводника. Вначале, на самом деле, я проходила отбор в 2019 году, и я не прошла после первого тура, так как у меня был очень слабый английский. После этого я начала интенсивно изучать английский, для себя сдала экзамен IELTS и начала плавать. Я ходила на курсы плавания и училась плавать целенаправленно для того, чтобы стать бортпроводником. Не умела плавать до 21 года, и когда я плавала, у меня была фобия воды. Все наши тренинги направлены на то, чтобы мы смогли помочь пассажирам. Давайте сейчас посмотрим, как это происходит в реальной ситуации. Признаюсь, я, как и все мои одногруппницы, очень устала после этого тренинга. Он оказался довольно сложным в физическом плане, поскольку этот тренинг требует максимальной собранности и самоотдачи. Нам нужно было контролировать ситуацию, выполнять все техники по спасению пассажиров и при этом оставаться на плаву. Но вернемся в ангар. Здесь находятся мокапы типов самолетов, которые составляют наш парк воздушных судов, а это именно Airbus, Boeing и Embraer. Кроме помощи пассажирам, мы должны быть готовы помочь и пилотам. Но и это еще не все. Помимо initial курса, который я сейчас прохожу, каждый год наши бортпроводники должны подтверждать свои теоретические знания и каждые 3 года практические, как это делают сейчас мои коллеги. Мой первый рейс состоится 25 числа, и он будет в город Ахтубе. У нас есть разворотный рейс в Ахтубе, я полечу туда и обратно. От своего первого рейса я буду ожидать положительных эмоций, потому что я готовилась к этому 2 года.